Зинуктар, Кайран Аргыштар. Мы погнали с Надей. Попробуем поставить жерлицы. Вперед, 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 вперед! И заодно собачкам надо пробздеться. Вперед, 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 вперед! Вот. У нас все без изменений. Юкон без изменений до всех доколупывается. Аляска вперед! Аля мимо! Аля нельзя! Аля! Аляска нельзя! Дик Веста вперед! Вот. След вообще занесло. След вообще не видно. У нас метель метет. Вчера я как выезжал, она начала мести. И вот по сих пор метет. То без снега было, сейчас со снегом опять. Поставим 4 жерлицы. Не знаю, что получится. Не получится. Просто едем больше. Опять же таки пробздеться. Вот. Мы это любим. Ну а по пути жерлички. Сегодня поставлю. Завтра вечером поеду проверять. Вот. Что, бежим по усе. Собачки бодры, веселые. Юкон, как всегда. Вот, смотрите, вообще снегоходного следа не видно. Слету. С фонариком-то видно, конечно, более-менее, а без фонаря не видно. Вот. Прямо, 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 Веста Дик, окей. Вот, ну, собаки знают дорогу. Да и тут, в принципе, все укатано. Вот. Так что нормально. Окей, хай, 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 хай. Хорошо, хорошо, молодцы. Вот, бежим. Что, прикольненько. Элси вон у нас. Подрастающее поколение непослушных собачек. Она реально вся... Вау! Веста, ты чё? Хай, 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 давай, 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 давай. Вон, Юкон бортует Зару. Ситуация... Значит, ситуация стабильная, короче. У нас с собой вон ледобур, в портфеле жерлицы. И прекрасная погода. Давай, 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 давай! Хай, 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 хай! Тропим, короче. Ну, не глубоко, конечно, но тропим. Все равно. Веста, вперед! Дик, вперед! Окей. Так, ну а мы блуждаем по реке. След снегоходный замело. Собаки не видят. Мечется то влево, то вправо. Вот. Все равно для них тепло, конечно. Сейчас подышит маленько и пойдем дальше. Я думаю попробовать севера поставить лидером с Вестой. Мне прям интересно на это посмотреть. Но не знаю, сообразит ли он. Все-таки 3-й день всего лишь в работе. Элси атаковала Надю. Надя тут сидит, снежный комок. Тебе что, холодно? Нет? Нет. Точно? Нет. Ты спишь? Нет. Нет? А то многие спят. Ладно, поехали. Веста, Дик, вперед, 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 окей. Аляска, вперед! Проваливаются. С тропы сошли. Вперед, вперед, вперед! Веста, Дик, вперед! Ой, да-да-да, правильно, Веста, Дик, вперед! Ну, елки-палки, Дик вперед пошел! Тропу не видит и все. Давай, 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 пошел! Все нормально! Они там перепутались. Зараза, а? Ладно. Че, якоримся? Пойдем распутывать. Мы же любим это дело делать. Правильно, да? Как насчет запутаться? Выполнено. Аляска, вперед. Веста, Дик, вперед, вперед, вперед. Итак, выпутываемся. Ага, Айка. Аечка, солнышко. Оба. Веста, Дик, вперед. Дик, еще вперед, вытяни, вперед. Стоп. Так, чахши. Не надо меня кусать, Алечка. Чахши. Динозавр тоже чахши. Север, пойдешь вперед, поработаешь? Сейчас, короче, замена произойдет лидера. Посмотрим. Дик такой ленивый парень. Он ленивый, он может, но он ленивый. Элси просто динозавр.
Элси, отстань от нее, она ж тебя подерет хорошенько. Ну, это вот штука вот эта бегает. Это дочь вот этого алмаза, которого одно ухо стоит, а одно лежит. Тоже характер такой скверный, да? У кого характер скверный? Как у хозяина прям. Ладно, меняем лидера, бежим дальше. Че, продолжаем ходить, ага. Идти по реке. Также собачки ищут тропу, молодцы. Север с Вестой работают, классно. Только Север, конечно, пытался оседлать сначала. Сначала Весту пытался оседлать. Но она у нас женщина такая с характером, Веста. И она мигом ему накидала, короче. Вот. А потом он пытался оседлать и Айку, и Аляску. Естественно, ему тоже все дали отпор. И он обиженный побежал. А на реке нету. Я как вчера шел, возвращался с Кумза-Сусинского. И также на реке был один. Там встретилось мне всего лишь один букс и 2 снегохода. И сегодня вечером мы идем, посмотрите. Только старые следы вон торчат. И все. Виднеется. И больше следов нету. И мы идем своей бандой. Вообще, это просто нереальный кайф. Ну, собачки молодцы. Веста, конечно, умный вожак у меня. Только она не быстрая. Ну, как известно, я за скоростью не гонюсь. Она не быстрая. А вот соображать она соображает, чувствует все. Если только-только раз, там след стал хуже, или мягкая началась, она раз, переходит в другое место, смотрит справа, слева, выискивает хорошую тропинку и идет. Вот сейчас мы идем по классной очень тропе. Только что она направо перешла. Хотя слева вон тоже накатано, но чует, знает, помнит, где мы шли вчера. И по этому же месту идет. Мимо! Мартин, мимо! Молодец. Хай. Окей. Мимо, Мартин, мимо. Окей. Окей, хорошо. Где мы хоть едем-то? Мимо! Что, мы только-только подходим к отметке 8 километров. По причине того, что мы сами бьем себе след, бьем себе дорогу. Благо собаки по насту не проваливаются. И вот ищем нужное место, нужное направление. Вот. Элси, конечно, всех смущает своими уходами куда-то в тайгу. Айка мимо! Вот, а так в целом все ништяк. Прямо, Веста! Веста прямо! Вот, сейчас мы, получается, будем уходить вправо на заводь. И там будем ставить первую жерлицу. А время уже 9 час. Глубоко 9 час вечера. Домой приедем, я так чую, часов в 12. Ну, это не страшно, в принципе. Так, ну чё? Бурим. Что могу сказать? Лед такой, это больно мягкий. Вообще вот эта снежная каша. Он слоями. Ножи плохие. Опа. Ты смотри, не добурился.
О, идет. Сейчас. Пробью маленько. Ты посмотри-ка. Не пробурил? Представляешь? Че, толстый слой, да? Да. Пешню надо делать. Сейчас. И я доберусь. Еще чуть-чуть осталось. А он, ну, видишь, новый слой замерз. Тихо. Айка. Помолчи. Новый. Представляешь? Ну-ка, сейчас я лед вытащу. Надо пешню делать, а то это дело вообще серьезно. Куда это годится? Прикинь, бура не хватает. А я здесь бурил с месяцок назад. Да ну в баню, прикинь. Не могу взять. Вот зараза, а. Смотри, слой какой. Не могу взять. Вон там до основного дошел. И все, и стоит. Ну что, друзья, пробил. Такие, наконец-то. Только где теперь тут ломка? Непонятно. Это я сейчас просверлить не мог самый этот толстый слой. Полностью заходит. Ух ты. Чуть не уплыл. Сейчас я сколько это льда уберу, сколько смогу. И буду попробовать сначала грузилом пробивать. Потом уже это нормально с этой с насаженной с приманкой. Никогда не делайте это голыми руками. У меня просто с собой ничего нету и дома я не нашел. Хотя там черпачок один был, а я его не взял, потому что фонарем на меня свети своим. Ага. О, я его не взял, потому что ну он шире, чем лунка. Но я не знал, что тут лунка будет похожа на овал, короче, а не на лунку. Ну ладно, ничего страшного. Вон там сколько этого снега. Сейчас буду, короче, выбирать. Так, ну что, поставили две жерлицы. Это было ужасно.
просто супер ужасно. Пока мы там лед этот пробурили, бурыши туповатый, ножи тупые. Потом пока, ладно, через эту кашу груз пропустили, все нормально. Потом давай собаки чудить. Утопили мне жерлицу, вбили ее в эту кашу. Пока я ее достал, собаки сбежали, Надя их не удержала. Ну, она там палку доставала, эту лыжную, я попросил. Вот, они сбежали, гады, пока мы их догнали. Пока пошел, восстановил жерлицу. И вот только едем дальше. Еще 2 жерлицы, я даже не знаю, стоит ли их ставить. Ну, сейчас посмотрю. Если где-то сейчас будут лунки свежие, я поставлю. Если не будет, то не буду ставить. Сейчас еще просто проедемся, чтобы собаки свой километраж сегодня прошли. И поедем назад. Но подрались мы с ними достойно. Вперед, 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 вперед! Айка, мимо! Вот. Алмаз вечно хочет покусать Севера. Север-то новенький. Я Алмазу, естественно, не разрешаю. И ему, естественно, это не нравится. Вперед, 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 Веста! Не надо про Айку думать, она найдет дорогу. Ой, про Айку, про Элси. А Элси вон бежит. А Веста все про нее суетится. Где там она? Айка, мимо! Соня, мимо! Короче, вот так. Идем дальше. Ну что, 2 жерлицы так и остались неустановленные. Мы идем назад. Вот. У меня руки мерзнут. Холодно. Браво! Окей. Вот. Руки мерзнут. Прям жестко. Надо собакам помогать, чтобы согреться. Надя сидит как комок снега, но она как броневик укутана, так что ей вообще по барабану, по-моему. Давай, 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 давай! Ой-ё, куда поперлись? Вперед, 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 вперед! Окей. Надя, тебе не холодно? Ей не холодно. Не, все хорошо. Только сейчас выпадет. Давай, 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 Север, Веста, работаем! Веста, ты встань уже на 1 след. Че туда-сюда ходишь? Мы вслед какого-то горника зашли, что он даже уже, чем нарты. Короче, вообще. Сейчас выйдем, дай бог. Вот. Телефон уже садится, поэтому, наверное, больше не буду снимать, чтобы на связи быть. Как есть. Да, едет он. Давай, давай, давай! Хай, хай, хай! Снеговик. Снеговик. У тебя просто прям вот вся шапка везде по бокам была, все было в снегу. Сейчас он наметет, что там. Наметет, да? Но он уже до дома не наметет.